Меряют шубу на старую шубу. Мне кажется, мам, вот это идеально, не знаю. Очень идеально. Похоже на обдряпанного козла. Ага, модерн, конечно. Вот это на рынке скупляться, а такие в уши пройдите, могут залыть. Понимаешь, ты будешь одевать каждый день. это лучше носить ты будешь каждый день. Ну да. Да? Сэкономил трошки а грошей на маме уже довольны. А, а ей-то шоу? Ей то все равно завтра уже в ящик играть. Кажу, у цены на рынке, когда приходишь что скупляться, тебе все, что хочешь сказать. Вы так красиво выглядите, даже если размер тебе дуже сдавливает. Все красиво, да. А, а, трошки чуть -чуть. прибрати, подшити, и подшить, и новую шубу себе сделать, блядь. Ну, я тоже, да. Да, мы приберем. Вот это, да, но ну, зараз... отсюда. Да, вот. да. Вону, вону пиде... Обережненько так заберу, ага. и вот это. будет идеально, да. А вы потом приїдете, покупаетесь, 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 Такая моделька у нас покупаетесь, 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 Ну, то это вообще... покупаетесь, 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 А каракули покупаетесь, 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 экономом на мамке, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй, Савелий, Савелий. интересно, да, такие? Да, очень интересно. О, Коки высотой. 5000 баксов дал, а мамки купил козла. Все, все правильно. Против... Ну, наверное, сколько там не все так просто. За голубым забором ребята бегают, гуляются, я вам хочу сказать. Каркуль даже дороже, чем леса. Каракуль дороже, чем ну, леса. Конечно. Ты бы то и лучше своим торга эту камуфляжку купил. Вообще б тетку не видно было. Классная. Да, классно. А но мамки не куплю. Кольки куплю. Да. На, На, кольки будет дивиться. Ай. <реш> в театр шубе. Да, в <реш> театр шуби. Козловский. Макаляденка, То Ты <реш> Макаляден, вообще порванные да, но штаны <реш> носят. <бля. реш> Ничего страшного. А вообще нет да. у вас, да, мужских моделей? А сколько уступы-то? А вот это что такое? Это типа песца, да, или что это? Ага. А, норка, да? Угу. Такая здоровая. Цену подивись, и меньше гладить будешь. А норка. Для мамки. А ну, о, молодец. Что? Что там? Сколько? Молодцы, это все в терновке. Еще. А, и сразу отошел, все. Интерес пропал у человека. Да. Uh -huh. А дикая, лиси. э, лисица, это дикая лисица. мы э, с грушами. А скажите, вот эти цвета, они естественные или это крат? А это кот, когда очень перенервничал, ему китики насыпали. Сивый кот, шуба сивого кота. Вот это. Очень красиво, модно, сейчас в трендах. А это бритый его барсика, блядь, на рукава пустили. Ой, не знаю, что вам сказать. Это си синева, вот это вот. Кольки подошла сто процентов, наверное, да. Четыре пятьсот семь. Чего? Четыре пятьсот, Самвел. Ты подумай, 5, маме все-таки синенькая 5, лучше подойдет. Под 5, цвет 5, волос шикарно будет. Да, да, конечно, басно. Что попало? Классно. И, кстати, пошла, пошла. Угу. в шубу. Конечно, пошла. Подивись на себя. Куда Я тебе шубу носить, блядь? Вообще уже тяжело. Помню, на Смотрю у на камуфляжку, и вот мне не дает покоя. От шупи подошла у тебя, берем у тебя ветровочку, и штаники. Вообще шикарно. Было. Хватит трогать Здравствуйте. Добрый день. Там Та вообще стойка Клеопатры. Вот это вот, да. Стоит, ждешь, что я обмеряю, да. Все-таки думаю, что обиделась. Все-таки надо было и синенькую взять, красивую. Да. да. Ну или спеца, да. Okay. Камуфляжка. Okay. Вот, ну, а, надо, надо, надо попробовать, понятно, померять хотя Знаешь, как вот, то приходишь в магазин, ну померяй вот, ты. Вот надо и померять. И, и, все, и все, и тогда было понятно. понятно. А это получается, наверное, какая это каракуль, это какая-то варена кошка. Не, ей нельзя банан. Не-не. О, обезьяну банан. Мама, а ты не наказ. знаешь, что тебе нельзя? Ты тут уже начал. Сидите вы, улыбайтесь. Есть... Ты знаешь, что тебе нельзя. Вот настоящая макака. Ты что, за голоду умираешь, и собираешься. А, уже, уже просто. Знаете, как кого-то в клетке сидят и то... А дайте бананчик, блядь. Ну, они, конечно, так не говорят об в парке. Ну, в зоопарке. У вас кофе есть? Да, а можете сделать, да, если... А бутерброды? И покушать, как бы, каракуль все-таки купили, блядь. Не сложно. С млеком. Каким с млеком? Да что это за слова такие? Млеком. Дикие люди, млеком. Скажи, с молоком. Я, я могу, Вам каву с молоком, нравится, а млеком... Ну, вот это, кривляются. Ага. Ну такая... а так пошло, и все. У всех какие-то да. Шейте у вот барсуков, бобров у синих. И будьте здоровы. Всего хорошего.